2 числа мы зашли в заведение очень интересное, которое находится в районе Сату. Вот, якобы, как они рассказывают, это национальная лотерея. Документы, как мы увидели позже уже в этом материале, оказывается, у них даже лицензия просрочена. Зашли на их сайт с 2000 по 2014 год. Это вообще было разрешение какое-то, какой-то лотереи, очень тоже такое мутное, непонятное. Вот. Но Опять-таки, как нас встретили, понятно, вызвали милицию, милиция приехала очень быстро на редкость, полиция вернее, на редкость быстро приехала. Значит, мы написали заявление в полицию для того, чтобы узнать законность этого, этих мероприятий, этих всех лотерей. Мы понимаем, что они незаконны, но нам нужна реакция полиции, так как у нас зона АТО, здесь и так депрессивный довольно-таки район, и так у нас здесь люди концы с концами еле сводят. Мы просто вынуждены вмешиваться и нас не купить, не запугать. Мы уже в своей жизни определились, слава богу. Мы пережили первое нашествие суда бандитов. Сейчас вот второе нашествие. Оно более такое скрытое, более мягкое. Они не ремят оружием. Но они делают то же самое, что и делали первые бандиты. И поэтому у нас в Славянске на сегодняшний день появляется ряд сеть. Я не побоюсь, там сеть. Это реальная сеть игорная сеть. Вот этих кафешек, якобы даже не кафешки, а просто забегаловки, в которых сидят, курят, нажимают на кнопочки и тают бюджетные деньги каждого семейного семейного бюджета. То есть мы знаем, что такое игроманы, как это сказывается потом на тех людях, на тех семьях, которых папы, не знаю, сыновья выносят последнее из дома, якобы в надежде отыграться. Знает это и администрация нашего города, что это за болезнь, потому что некоторые в администрации у нас тоже очень больны этим. Вот, и были замечены, и суды еще не прекратились, кстати. И некоторых из нашей администрации вызывают туда в качестве свидетелей, к сожалению, пока. Но ну, пройдет время, и эти свидетели могут стать и обвиняемыми.